мадам, вам идет быть счастливой, удивленной и нежной такой, безмятежной, свободной, красивой. Вам неведомы лень и покой. Окрыленной прекрасной мечтою, позабывшей печали и боль, сердцем любящей, словом, душою. Ну а слезы, ведь это лишь соль. Пресно жить тоже вроде не в радость. И не сахар бывают деньки. Что же нужно? Пустяк, капля, малость. Чтоб горели в глазах огоньки, чтобы губы не смело шептали, чтоб стучали сердца в унисон. Даже можно немного печали, только чтоб был в печали резон. Чтоб дожди обходили сторонкой, чтоб играли ветра в волосах, чтобы нитью хрустальной и тонкой вам на плечи ложилась роса. Вырастали деревья большими, утекало немало вод, и глаза оставались такими, и высоким был небосвод.